Ну, на данный момент мы находимся на улице Акатовой, также улица Харьковская, затем поедем Ладыгина, Ватутина. Это объекты безопасных качественных автомобильных дорог, которые в 2021 году. Ну, также общественные наблюдатели в рамках национальных проектов, во всех участвуют в национальных проектах, которые существуют в Приморском крае. Формирование комфортной городской среды, это, соответственно, общественное пространство, скверы. Вообще общественные наблюдатели – это как бы глаз народа, и по мнению жителей именно национальные проекты, они должны выполняться комплексно. Сегодня действительно плановый выезд с общественными наблюдателями. План составляется по всем объектам БКД. И эта работа ведется планово. Общественные наблюдатели формируют свои инициативные группы по каждому объекту. В основном одни вопросы по конструктивам, по границам проведения работ, по объемам проведения работ. Конечно, поступают замечания, предложения по дополнительным каким-то мероприятиям. Эти мероприятия либо учитываются, либо планируются в рамках других контрактов, либо в последующие годы. Но максимально учитываются все пожелания, все конструктивные предложения общественных наблюдателей.